Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла. Нужно поскорее найти выход. Проклятие. Ты что там шумишь? Надеюсь, он ничего не заметит. Долбаный компрессор. Ага! Попалась! Нужно поскорее найти выход. Твою же... Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
Погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нога! Что там шумишь? Ну, вроде все на месте. Нет! Что за шум? Ну, вроде все на месте. Нет! А что за черт? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Долбаный компрессор. Давай! А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее.